Канал «Мы есть» представляет сказки у камина. Предлагаю запастись чаем с печеньками. Приятного прослушивания. Татьяна Веретинская. Гуси-гуси, га-га-га. Рассказ. Мама прочитала Максиму о том, как давным-давно гуси спасли Рим. Громкими криками разбудили они жителей города, предупреждая о приближении врага. И сказала, что гусь вообще очень умная птица. «Если бы я захотел выступать в цирке, то научил бы гуся каким-нибудь трюкам», сообщил мальчик, когда мама рассказала, что эти птицы отлично поддаются дрессировке. Кстати, слово «дрессировка» с французского языка так и переводится «учение», сказала мама. А ты помнишь Ивана Ивановича, гуся из рассказа Чехова «Каштанка»? Как он точно выполнял задания своего хозяина. И падал, как мертвый, и в колокол звонил, когда дрессировщик кричал «Пожар!». Здорово! Кроме того, гусь – отличный семьянин. Все говорят про лебединую верность, а гусь нисколько не уступает этому воображали лебедю. Потеряв свою гусыню, он навсегда остается бобылем. А как это бобылем? Значит, живет один, без верной спутницы, объяснила мать. Иногда даже сам гусят опекает, если с гусыней что-то случается. Понятно. Семья, переселившаяся из города, уже 3-й год жила в кубанской станице. В хозяйстве, кроме собак, кошек и кур, появились гуси. Их, как и кур, выпускали за ворота на сочную травку. Солнце уже клонилось к закату, когда мама попросила сына загнать гусей. Мальчик вышел за калитку и пошел искать скотину, как папа, обобщая, называл всю живность – и двуногую, и четвероногую. До самого конца квартала дошел. Нет гусей, не видно. Вернулся домой. «Мам, я их не нашел. Что делать? Куда же они запропастились?» «Пойдем вместе поищем». Мать сняла фартук, глянув в зеркало, поправила волосы, отпихнула собак, Гошу и Чижика, которые тоже рвались на поиски гусей. «Где же мы будем их искать? Я дошел до следующей улицы, а их нет». Вероятно, они как-то перешли дорогу, а обратно боятся машин. Там, возле садика, есть канавка. Может быть, они там? Мать с сыном перешла на противоположную сторону и стала звать свою живность. Надо сказать, любая скотинка-животинка отлично знает голос своей кормилицы-поилицы. Такой условный рефлекс вырабатывается. Слышат голос, значит, сейчас будут кормить. Надо торопиться домой. Кур она звала: цып-цып-цып, котов – кис-кис-кис, а гусей – гуси-гуси-гуси. А как еще звать их? Они кричали по очереди: гуси-гуси-гуси. И вдруг: «Смотри, мама!» Из густой травы, будто перископы подводных лодок, поднялись белые гусиные шеи. Затем упитанные птицы стали медленно вставать на ярко-оранжевые перепончатые лапы. «А вы что, ждали особого приглашения?» – спросила мама. «А ну, пошли домой!» И большие жирные птицы, распахнув крылья навстречу хозяйке, вначале пошли, переваливаясь, а потом побежали. Некоторые подпрыгивали, торопясь к своей кормилице, как дети, раскинув в сторону руки, чтобы, подбежав к родному человеку, кинуться на шею, обнять и прошептать слова любви. Подбежав, гуси гоготали наперебой, будто рассказывали что-то. Га-га-га-га-га-га-га-га-га.
Да, я тоже вас всех люблю. Пойдемте-ка, мои хорошие, ужинать. Стол накрыт. Мама, ты с ними так разговариваешь, будто понимаешь их, а они тебя. Да, я думаю, они многое понимают. Открывай калитку, старшая группа детского сада идет с прогулки ужинать. Позже эти водоплавающие дружно всей семьей уходили за несколько кварталов от дома на речку и вечером самостоятельно возвращались. Больше их уже не разыскивали. Для проекта «Мы есть» рассказ озвучила Анна Кривошей. Звукорежиссер и специалист по монтажу Леонид Абазовик.